это у нас происходит содержание уличной дорожной сети, потому что видим сейчас какой период времени, весна, очень много мелких каких-то выбоин, которые действительно могут, нам, водителям, навредить, наши колеса могут повредиться. Поэтому именно для этого в рамках текущего содержания, без каких-то дополнительных вложений финансовых, то есть администрация города Новокузнецка не несет никакие финансовые обязательства на эту тему. Они подсыпают, чтобы сейчас мы могли ездить до проведения работ уже по ямочному ремонту классическим способом, либо до проведения работ в рамках приоритетного проекта «Безопасные качественные дороги». Поэтому просим обращать на это внимание и разделять понятие ямочный ремонт и текущее содержание, потому что это абсолютно разные вещи.